Давайте что-то городское. Городской роман? Я знаю хулиганский. Я знаю хулиганский, я люблю вот это. Знаешь, ну, говори. Когда я жил в Одессе, носил я в руки клёш, соломенную шляпу, в кармане финский нож. Соломенную шляпу, в кармане финский нож. Следующий, сам любой. Слушай. Отец лежит в больнице, а мать в сырой земле. Сестренка гимназистка купается на дне. Гениально. Мы вчера ночью с Гафтом такое действительно нельзя повторить. Поэтому он и заболел, и завтра не придет ко мне на вечер. Это не наоборот. Купается на дне. И еще гениальный, самый мой любимый куплет. Анна Николаевна, слушай. Мой любимый куплет, знаешь, какой? Хожу я по бульварам и думаю о том, что девушку-мартышку забили кирпичом. Вот это очень роковой роман. Девушку-мартышку забили кирпичом.